Я, к счастью, не стою на полке в магазине. Меня нельзя купить. Запомни это. Я ведь не кукла, что мерцает на витрине. Я человек, а не марионетка. Со мной нельзя играть. Меня не надо мучить. А ты решил, что можешь делать все. Я ведь всего пустышка и удобный случай. Смиренно жду, когда же позовешь. Мне кажется, ты много принял на свой счет. Забрав чужую жизнь, играя роли, ты просто потерял себя, хотев еще заполучить меня и моей боли. Ты это получил. Мне больно. Поздравляю. Ну что, доволен? Так можешь ликовать. Я зарекалась столько раз, даже не вспомню. Я обещала никому не доверять. Но я сумела вновь тебе открыться. Ты видел душу до самых мелочей. Ты знал, как ранили однажды мое сердце. Ты это знал, но ранил лишь сильней. Я рассказала, как жестоко предавали, как ненавижу надувательство и ложь, как постоянно в жизни мне все только врали. Ты и об этом знал. Но в спину вонзил нож. Со мной нельзя играть. Надеюсь, ты усвоил. Прошу, не поступай так больше. Никогда. Не потеряй себя, игра в чужие роли. Подумай о других. Хотя бы иногда. Для тех, кто чувствует...